Ребята, всем привет! Сегодня будет видео такое, знаете, типа диагностики. Я не знаю, что случилось. Ребят, в общем, ехали мы ночью с супругой из Глобуса на Ярославку выезжали. И там, ну, в Ярославске что уже большое, да, Глобус, большой магазин. Ну, что могло случиться ночью, да, там, правда, освещение небольшое. И попадаем, ребят, в огромную яму, просто в огромную, понимаете. Удар прям сильнейший, удар вот этим колесом. Ну, дальше едем, понимаем, что есть небольшая вибрация по рулю. Думаю, ну ладно, может быть, там сейчас хоть развал, что-то еще там. Может быть, просто диск слегка подмяло, да, ну, это ерунда. Может, просто сделать балансировку колеса. Легкая вибрация. В принципе, как бы не страшно, но уже неприятно, да? Просто на пустом месте, да, вот так попасть. Но дальше было все интересней. Как-то несколько дней покатались, в один прекрасный момент. Надо было машину, вот мы стоим, максимально руль влево. Выворачиваю, нажимаю на газ, она едет, а потом раз, вот как мне помню, несколько раз, да, мне уже писали, у меня такая ситуация, когда ворачиваю руль в какую-то одну сторону, нажимаю на газ, и как будто поджимает резину. Вот именно, когда сидишь за рулем, ощущение, что ее поджимает. Ребят, ну я вышел, посмотрел, но по колесу непонятно, что оно прыгает. Оно у меня почему-то не прыгало. Вы говорите, что, знаете, как бы, да, оно при повороте, да, вот здесь, как бы, ну, как бы, объяснить, не катится, да, а как бы это шик-шик съезжается по земле. Но здесь такого вроде бы нет. Вот сейчас, ребят, мы заведем машину. Я так поставлю специально, выключу максимально руль влево, и мы посмотрим этот звук именно с салона. Надеюсь, в салоне будет слышно. Именно в салоне, кстати, звук это слышнее, чем на улице. На улице звук не так слышно, в салоне прям сильно. Прям такой хук, такой прям скрижет. Ну что, ребят, сейчас ставлю машину, покажем. Кстати, если вы этот косяк исправили, пожалуйста, напишите, что у вас было. Я даже могу что предположить, что случилось. Вот сейчас буду смотреть. У меня сейчас планы, ребят, знаешь, какие сейчас? Машину полностью вывешу, и первую, и левую, и правую стороны, вместе с колесами. Выверну руль, заведу, и буду потихоньку двигаться, да, ну как бы, да, колесами. И будем смотреть, что, где и что. Планы пока такие. Все, ребят, погнали в салон. Будем сейчас слушать, что у меня произошло. Ребят, руль выверил максимально влево и начинаю двигаться, слушайте. Оп! Сейчас слышали? Смотри, назад. Оп! Давай сейчас вот так попробую, просто опустить газ и просто едем, чтобы не было скрипа от колодок. Так, отпускай газ. Оп! Слышали, да? Ну прям слышно? Назад. Оп! Как будто что-то чиркает. Что такое, не знаю. И в то же время руль, он слегка как бы поддергивается. Вот сейчас, ну, этого не видно здесь. Сейчас хоп. Как будто бы с оборотом колеса происходит этот хоп. Хук. Ну, прям слышно. Надеюсь, ребят. Что-то это задевает. На одном месте причем. Да, это как будто с оборотом колеса зависит. Может, вообще тормозные калуки, что-то там, понимаешь, да? Может, у меня диск какой-то кривой, да? И просто так совпало, ребят, я не знаю. Может, просто так совпало. Но я ничего не вижу, что делать здесь. Поэтому я сейчас буду делать именно так. Хотя ради прикола, сейчас если одно колесо подвесим, оно будет крутиться, когда другое будет стоять на земле. Давай попробуем. Ради прикола просто. Просто раньше все время крутились. Давай. Вот сейчас было. Давай еще раз. Назад и вперед. Вот сейчас было. Вперед давай. Все. Помните, когда у нас были там восьмерки, девятки? Когда подомкачиваем одно колесо, заводим машину, даем в газ. На газ колесо крутится, машина стоит на одном месте. Я думаю, сейчас такое не получится, потому что, скорее всего, вмешается система ESP. И, по идее, должно сейчас блокировать это колесо должно поехать, она должна с домкрата упасть. Ну что, попробуем. Но, само собой, себя почувствую, что она падает. Я не поеду. И что, Ларис, кричишь, что стоп.
крутится, Но ESP прям сильно щелкает. хрустит прям. Оно хочет его, да, постоянно блокировать. Ребят, смотрите, машина стоит на ручнике, поэтому ей тяжело продвинуться. Но видим, да, что идет сразу, да, блокировка колеса, постоянно щелкает. Но она почему-то крутится, да? То есть все-таки есть. Но ESP-шка срабатывает. В общем, думаю, не стоит это отключить, да? Либо надо ESP сейчас отключить через сервисный режим. Тогда будет нормально работать. Кстати. Давай так же делаем, давай. Итак, ребят, чем вот, кстати, сейчас хорошо было именно отключить ESP с меню. Это называем такой сервисный режим, да, когда нам вот надо для чего-то отключить ESP, это, как правило, именно для сервиса, да, используется. Сейчас нас подключено то колесо, помните, да, когда включено было ESP, там оно щелкало, пыталось блокироваться и ехать. Сейчас мы ESP отключаем, и по идее, то колесо у нас вывешено, и оно должно спокойно крутиться, без щелчков, без всего. Вот сейчас я завожу. Забил, он мне напишет, что ESP отключено, ABS там не работает, все на диагностике. Смотрите, включаю на драйв, отпускаю тормоз. Видите, ни щелчков, ничего. Посмотрите, там будет крутить колесо. Я думаю, там будет как волчок. И при этом ничего не мешает. Камера не передает. Падает с домкрата. Ну что, ребят, думаешь, я было слышно? И что случилось? Что долго-то? Ну, трясется вот эта железка. Вот это вот. Ребят, вы видели, какой долбежка? Может, у меня просто диск уже кривой, ребят. Ты послушай, как в салоне слышно, Лариса. Пойди в салон. Слушайте. Это жесть, ребят. Вот так вот. Это именно если я выкрутил прям руль максимально влево. Ну, думаю, что домкратить машину полностью уже не стоит, правильно? Сейчас снимаем колесо и смотрим, что делать. Ну вот, ребят, вот отключение ESP, вот здесь нам помогло, видите, да? Ну, классно же. То есть просто выключили с меню. Или как отключать ESP через бортовое меню, у меня есть видео, да, отдельное. Все, ребят, полезли снимать колесо и будем думать, что делать дальше. Ребят, нашел я косяк. Да, это было, в принципе, похоже, да, когда оборот колеса и скрежет. В общем, такая вот яма. Мы говорим, да, только недавно в том видео я говорил про то, надо ли поднимать машину, либо не надо. Вот мы так долбанулись. А долбанулись, ребят, ну я вам говорю, не шучу. То есть удар был очень сильный. Машина была бы ниже, возможно, даже и каким-то дном мы там заколбасились, кто ее знает. Переворачиваю колесо. Думаю, ищу грыжу. Но грыжи, ребят, не нахожу. Но смотрите. Видно? У меня просто квадратное колесо. Вот сюда был, видимо, удар. Колесо настолько согнулось. Вот сюда ушло сам диск. Что он трет об рулевую. Вот этот наконечник. Вот здесь видно, здесь стерто. То есть есть положение руля, видимо, когда он выходит. Да, вот наконечник. Палец не знаю, там видно. Ну, неважно. Бывают моменты, да, когда мы выворачиваем руль, видимо, максимально близко вот к этому диску. И он трется, и вот мы видим, да, вот здесь уже все стерто. Да, ребят, конечно, можно прокатать диск, поехать в сервис, но по этому и вибрациям понимаем, что диск, он стал не круглый. Но мне очень жалко, что... Да, ребят, это правится. Надо сейчас ехать в сервис. Сколько стоит, не знаю, наверное, 1000 точно, да, стоит литой диск поправить. Стопудово они возьмут. И то не факт,
что они выпрямят вот эту часть. Бортик они точно выгнут, а выгнется вот эта внутренняя часть, я не знаю. Но по сути попадос на диск, а если попадос на один диск, то если попадос на все 4 диска. Ну так, да, по-хорошему. Потому что такой же диск я уже не куплю. Поэтому наши дороги, ребят, даже вот просто на шоссе, да, основном, вот могут вот такие вещи. Ладно, ребят, надеюсь, видео снял не зря, потому что я показал, что можно сделать с помощью вот этого сервисного режима ESP, да, ну это класс, реально. Если сейчас его не отключил, да, мы бы там, ну, он же хочет срабатывать, зачем это? Отключаем спокойно, колесо начинает вертеться. Мы это все увидели с вами, все услышали. Сейчас уже терять нечего, сейчас поставлю доску, ребят, попробую побить. Надеюсь, алюминий он не треснет, но немножко хотя бы выгнется. Но здесь же попадос все равно, конечно же, на правку диска, на балансировку. Ничего хорошего. Ребят, давайте покажем, может, что получится, да? А потом тогда закончим. Ребят, что-то пробую делать. Ну, как обычно, что доску сейчас подставлю сюда и буду кувалдой вот так вот клашматить. Раз дорога не разломала, он не треснул. Вот это на мою кувалду, наверное, точно не треснет, да? Все, ребят. Ребят, пробую хотя бы так для начала. Потому что надо ехать домой. В принципе, что, мы так ездили уж с тобой долго, да? Угу. Сейчас сначала хочу внутри подбить. Ну там прям видно, оно прям квадратное, да? Здесь все амортизирует. А бить без палки можно диск расколоть. А потом надо как-то, ребят, вот, вот сюда еще бить. Ребят, ну вот я вывернул максимально как раньше. Нажимаю на газ, стуков нет, немножко вывели. Но это все временное решение, понимаем, да, что диск надо прокатывать. Вот максимально. Все, стуков нет, да? Это все неправильно. Сейчас, конечно, был бы неплохой вариант это взять заднее колесо, поставить вперед, а это переднее просто убрать назад и до удобного случая, когда будет время, чтобы в сервисе поправили. У меня этот вариант сейчас не прокатит. У меня задние зимние. Сейчас же холодно. Когда холодно, надо на зимних кататься, на шипованных. Передние только летние. Самое прикольное, что летняя резина лежит вот здесь в гараже, прям в идеальном состоянии. Все лень доехать, все времени нет. Кстати, почему нет времени, опять-таки, в комментарии будет ссылка, зайдите посмотрите, чем я сейчас занимаюсь. В комментарии ссылка. И вы видите, чем я занимаюсь, почему я все время говорю, что у меня нет времени. Так, ребят, ну что, считаю, что ремонт на сегодня закончен. Да, конечно, это не тот вариант, когда говорит, что закусывает колесо. Что-то другое, но, по крайней мере, вы опять можете так же, как я сейчас сделал, да, сделать. Отключить ESP через менюшку, выключить колесо, газовать. Кто-то пойдет и посмотрит, и может что-то вы увидите, что у вас не так. Но вот мне сейчас, ребят, помогло. Ну что, ребят, подписывайтесь, заходите в мой канал. Будем снимать дальше, будет все интереснее. Все хорошего, ребят. А на сайт? На сайт заходите, в Дзен подписывайтесь. Ну это понятно, всем понятно. Давайте. Угу. Ребят, пока здесь, сейчас вопрос у того Б-класса автомобиль. Смотрите, вот у нас диск, ну, колесо, да, и вот здесь регулируется два винта, да, и регулируется именно вот это развал колеса, то есть сюда, туда. Я на днях увидел болты с эксцентриком, у них там шляпка с эксцентриком, написано было болты для развала Б-класс. Просто мне интересно, у меня сважки, да, сделано как, что у нас нет эксцентрика. Другими словами, открутили, поставили как надо и просто закрутили с усилием. И так оно стоит. А вот, к примеру, там в восьмерке, в девятке, помните, да, у нас было с эксцентриком. То есть мы поставили, наживили, и потом с эксцентриком крутим винт. И за счет эксцентрика у нас как бы смещается, да, вот эта верхняя часть сюда, туда. И мы четко поставили, померили и зажали. Вот в Б-классе как, ребят? Так же, как в Ашке, тоже мы просто, да, ну это очень неудобно. Либо все-таки в Бэшке уже сделано удобней, и там болты реально с эксцентриком, который уводит колесо туда-сюда. Просто вопрос, для какого Бэшка есть, подскажите. Ну, чтобы мы все знали.
Ребят, теперь все. Все.